Кому-то жизнь — поток хрустальный, веселой речки перезвон, кому-то пруд тоски печальный, лишь денег царственный закон. Кому-то светит вдохновение, на крыльях ввысь несет любовь, другой же в черном исступлении склонился к книге колдовской. Укрывшись светооблачением, неси в мир радость, как звезда. Но не завиден рок Кощея быть одиноким навсегда. Когда по мелочам устанут люди жить, когда вдохнуть захочется душою полной, когда почти не смогут не любить и дорожить, утихнут огнедышащие волны. В покое мерном счастье вечный океан твой парус, милый друг, согреет теплым ветром, и, устремившись к чистой воле, лучезарным берегам наполнится душа незримым светом. Тогда закончатся печали, тогда, рассеяв бывший мрак, к светам первичного начала ты сделаешь последний шаг. И спить сумеет эту чашу лишь тот, чьи помыслы чисты. Здесь завершилась повесть наша, за ней узнаешь только ты.